Псалом 120. Возвожу очи мои к горам. Откуда придет помощь моя? Помощь моя от Господа, сотворившего и землю, и небо. Не даст Он поколебаться ноги твои, невозремлет хранящий тебя. Не дремлет и не спит хранящий Израиля. Господь хранитель твой, Господь сень твоя, с правой руки твоей днем солнце не поразит тебя, и луна ночью. Господь сохранит тебя от всякого зла, сохранит душу твою, Господь, на твое хождение твое и хождение твое отныне и вовек. Аминь.